Здесь вот смотри. Вот здесь все эти варианты. И третий блок отсеял заказчик. Сейчас переходим к рассмотрению четвертого варианта. То есть по четвертому варианту здесь у нас остается немного уже вариантов. Сам он не хочет туда уходить здесь, так как вот эта часть низа, это закрывает проход, вот эта часть. Закрывает проход, и здесь будешь ударяться головой. Вот уровень головы, здесь будешь ударяться головой. Здесь немного, но будешь ударяться, если будешь пьяный. Ну и трезвый бывает, некоторые ударяются головой. Здесь следующий вариант у нас, следующий блок вариантов. Блок, наверное, третий или четвертый, запутался там. Будем называть третий блок. То есть здесь вот до сюда, до метра 20 от пола, здесь будет уже начинаться или площадка, или поворот. Если здесь сделать площадку и сделать на 90 градусов поворот, то будет примерно вот 2,80 или 3,10. Здесь остается практически, то есть здесь правда остается практически только на 2 метра. То есть вся полезная почка стенка будет 2 метра. Смотрим следующий вариант. Здесь, значит, можно сделать два поворота. То есть вот здесь начинается без площадки, здесь первый поворот, здесь второй поворот. И выйти примерно где-то 170, 180, 90 и плюс 60. 170-180 сантиметров вот сюда. Здесь на эту площадку. Здесь будем два поворота, можно выйти на, если по 45 градусов, то можно 90 на те же выйти. Можно 3 поворота сделать. Здесь буквально у нас будет 3 поворота. Вот один поворот, где-то вот здесь второй, на этом поворот один, поворот второй, на этом поворот третий. И здесь выйдем, тоже можно выйти, если по 20 градусов, на 60 градусов можно выйти, то есть разные варианты. Здесь поняла моя красавица? Поняла мою умную.